О чем поговорить хотите? Да, все равно нет разницы. А, хотя есть один вопрос. Хотел вас спросить. Если бы были выборы девятнадцатого года сейчас, изменили бы вы свой выбор, если вы ходили на выборы? Даже не знаю. Ну, подумайте, две минутки. Возможно, что нет. Так возможно или нет? Ну, я не могу так с ответить. Она надо. Да. С теми же самыми кандидатами, кто тогда шел на, на, на выборы, да? Ну, вот если бы вы имели возможность вернуться в 2019 год, вы ну, бы тот же выбор сделали. Да, скорее всего, да. Да? Вы за Зеленского голосовали? Я ни за кого не голосовал. Но Я это какая-то позиция не очень. Ну, не очень, так не очень. Вы вообще не ходили на у них. Не, были? ходил и никого не, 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 не выбрал. Вы же понимаете, что если вы. Голосуете... Испорченные бюллетени все. Ну, вот испорченные бюллетени, просто они, ну, никак бы ни на что не влияют. Это фактически вы отказались воспользоваться. по крайней, по крайней мере, они не идут ни к тому, ни к другому. Не не не, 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 они как раз идут и к тому и к другому. Испорченные не идут, не вредят. Нет, см... ну смотрите, имеется в виду, что ваш бюллетень вы могли бы и не ходить. Он, ну просто вы не ну, не брали. Бы не, Нет, тогда тогда мой, мой голос бы а, кинули тому, кому там захотели бы. Так они, за меня? Они, бы э, ну если были фальсификации, то они и так бросали. Нет, и... э, работает не так. Работает, э, у кого больше всего голосов, тому добавляют те, которые не прошли. Нет. Да. Да нет. Вы имеете в виду да -да. те, которые испорченные? Нет. То, я не пришел. Мой бюллетень бежит. Когда идут подсчеты, вот за Порошенко, допустим, 100 человек, за этого 120. Вот к 120 добавляют тех, кто не пришли. Нет. Да. Да ну нет. Да-да. Вы смотрите. Вы немножко путаете, я вам объясню. Это вы, наверное, имеете в виду... Вы, ввиду... вы когда-то были председателем или хотя бы участником Послушайте, Я вам сейчас объясню, а вы сделаете вывод потом. Смотрите, это вы, скорее всего, имеете в виду выборы в Верховную Раду. И вот, Какая когда, разница, когда, когда? Есть, есть разница, когда выборы в Верховную Раду, допустим, баллотируется 20 партий. И они все должны набрать проходной барьер 5%. И если вот они 20 пришли, но набрали только 5 партий, набрали проходной барьер. И потом вот эти партии, они когда получают мандаты в Верховной Раде, то они получают их пропорционально того, сколько они набрали между собой. То есть вот эти вот все партии отсеиваются и потом оно перераспределяется. Понимаете? И вот, вот вы об этом говорите. На выборах президента такой фигни нету. Нет. Нет. Откуда вы знаете? Да, читал. А, читали. Ну, а я читал, что вот так вот перекладывают. Так вы из так 39. Из 39 кандидатов вы посчитали, что нет э, достойного. Ну, посчитал, что. Не, да, не не. не а кого не бы? Выбрать. Может, вы кого-то хотели бы, может, вам. Там Путина подавай в президента, я не знаю. Я никому не верю. Я никому не верю. Понятно. Ну хорошо. А надо было, надо было верить. Нет. Ну надо было, не знаю. Я считаю, что из 39 кандидатов можно было выбрать все-таки как-то проанализировать. Вы из, Укра... вы из Украины? Да. А, поэтому вы так хорошо все знаете. Не, ну я, вам, я вас немножко, наверное, обманул все-таки. Дело в том, что я сам из города Днепр, Днепропетровск, но я уехал из Днепропетровска сразу после развала Советского Союза. Я еврей, я живу в Израиле. Я не голосовал, я уже не гражданин Израиля. Но если бы пришлось голосовать, я бы, Украина не гражданин, вы хотели сказать. Ну да, не гражданин Украины. Если бы пришлось голосовать, я даже не знаю за кого, но за Порошенко точно бы не голосовал. Mm -hmm. Может быть, я голосовал бы за, э, этого, за Зеленского. Сейчас, я... вот после всех шести лет, после и всего, после, что и произошло. тогда, если бы я был бы гражданин Украины, я думаю, тогда бы я проголосовал за Зеленского. Нет, вот, вот имея и уже и, вот, и всю сейчас, информацию. И сейчас тоже. И сейчас, и сейчас тоже, тоже все-таки, да? да? Да. Ну, ваш ответ А нет. что не так? Не, все а так. Что, а что не так? Я, а ну, вы откуда, в учитывая то, украина? то, что вы в Израиле, у меня вообще к вам никаких претензий не может а быть. А вот, не, но я очень близко воспринимаю. Просто <связь> мы сейчас как события, раз встретили, в встретили, вы не поверите. Как раз человека тоже из Днепра, и как ни странно, он поменял свое мнение э, от, ну, о, о своем представлении, как бы. Вы в и, и, и я сейчас Не, помню. я в городе Полтава. Из, ну, полтавчанин. А, а, а почему тогда из Днепра? Не, я встретил человека из а, Днепра. Я, тут, я в Чатруле. вы из Днепра? Нет, нет, я встретил и он поменял свою. И я ему говорил, что я считаю, что даже ну, наблюдаю, что даже когда людям прилетает уже в голову российский шахет, они все равно не меняют свое мнение. Они все равно считают, а, что они сделали. А почему его они даже, секунду, а почему должны поменять? Ну, не знаю, мне кажется, когда люди анализируют происходящее. Давайте по проанализируйте, чтобы я понял. Почему Хорошо. Мое мнение, так. смотрите, мое мнение. Я считаю, что выбор 2019 года, вот этой вот Зеленского его команды, он ослабил Украину перед войной. Очень сильно ослабил, ослабил наши вооруженные силы, ну, вообще ослабил. То есть, я считаю, что если бы был какой-то другой кандидат... Ну, ну, вот Порошенко, допустим. Ну, допустим, Порошенко, Порошенко, да. Вот, допустим, был бы Порошенко. Да, вот, допустим, Второй если трог. был бы Порошенко, или если бы Зеленский просто взял и то, что делал Порошенко, продолжил бы, то я считаю, что... Или не было бы полномасштабного вторжения, Россия бы не решилась. Или э, было бы э, ну, вторжение, может быть, позже, когда-то, когда Украина ослабла, и когда бы они чувствовали, что кандидат вот сейчас подходящий. Или это было бы более ограниченном виде. То есть где-то на Донбассе какое-то движение, не вот так, что они пытались там и Киев, и Полтаву дойти, и везде. Вот это мое мнение. А что Порошенко сделал такого, что усилило Украину? Что... Назовите мне вот эти такие вещи, которые сделал Порошенко. Что он сделал? Ну, смотрите. Сейчас вот, вы знаете, вот новости. Двумя ракетами «Нептун» было поражено что-то там в России. Это новость сегодняшнего дня. Даже не вчера. Что-то я слышал, но... Да, вот разработка «Нептуна» — это при Порошенко. Разработка наших самоходных артиллерийских установок Богдана – это Порошенко. Богдана 2С-22. Порівняно с прицепными гарматами, тут працювати дуже легко. То від моменту поступлення команди гармата до бою до первого пострела проходит три филины на прицепной гармате ты этого не виконаєш. по далекобійності она поступается только арчеру э, э, модернизация нашего ПВО в Киеве это Порошенко э, Томас украинская мова интеграция в ЕС это Порошенко э, ну и так далее и так далее то есть при всех недостатках там которые вы там конечно же назовете Порошенко но я считаю Зеленскому если б, ну они были с мозгами или как. Им надо было просто это все продолжить, у них было бы не 73% поддержки, а 100% вместо они, этого. Они все, это, они все закрыли. Вместо... Перестали стали да. разрабатывать Нептун. Смотрите, перестали вы разрабатывать да. Закрывали заводы, которые производят топливо ракетное. Секунду, секунду, секунду. Вы можете доказать вот эти ваши Вы инфляции? сейчас, прямо при мне сейчас берете да. и вводите вот сейчас, вводите, прямо сейчас. Да, ввожу, Зак... Закрыли.

Давайте, что мне, нап... мне ракетная... набрали? чтобы смотрите, вы рак... что с 19-го года перестали разрабатывать... Смотрите, Нептун. сам э, не могут ракеты летать без ракетного топлива. Поэтому просто сейчас возьмите... Я, я извиняюсь, давайте напишите. Мы узнаем сначала, Нептун перестали разрабатывать или, или продолжили. Может, может... Да, вы это тоже можете сделать. Возьмите... Давайте, как, как мне сделать... Вот так и пишите. Когда была остановлена программа разработки Нептуна? Пишите. И Богдану так же само. Во второй вкладке давайте читайте, что там будет написано. Нептун, украинская дозвуковая маловысотная крылатая противокорабельная ракета, разработанная в 2016 году киевским а кто собирал, у нас мужчина. был в 2016 году? Она предназначена году, для поражения надводных кораблей, водоизмещением до 5000 тонн. Ну, это, а также это понятно. целей. При Порошенко ее разрабатывали. Вы, давайте, вот там, новости 19 20 год, давайте. Так. Смотрим. Ракетная программа. Видите, остановка ракетной программы. Ну, желательно на украинском языке, конечно, вводить. Ну, вводить я, это... в... я в Википедию посмотрю, что тут. Ну, в Википедия это не новостной. Если, бу... Если была а мы сейчас узнаем, была ли она вообще. Ну, я надеюсь, что вы наконец-то узнаете, конечно. Ну да, сейчас мы узнаем. В 2020 году подсказывают. Ну, тут ничего, тут нету ничего. Тут написано про разработки, и тактика технические данные приведены. Так, так, так. А вот есть. Да, сейчас. 23 августа 2020 года указом Министра обороны Украины ракетный комплекс «Нептун» был принят на вооружение. Вы же врете, он был принят на вооружение в 2020 году, а вы говорите, прекратили Ракетная разработки. Ракетная программа была закрыта. Ракетная программа. Изготовление. Ну, а, как же при... а как же комплекс? Да изготовление ракет. А комплекс ракет... каким образом тогда был принят на, на, на вооружение? Боже, ну какой вы тупой, хоть и из Израиля. Смотрите, э -э я же вам объясняю, что и производство ракет было остановлено. Ракетного топлива было остановлено. Можно принять что угодно на вооружение, но если у тебя его нет, то ты вот этой бумажкой, что ты принял на вооружение. Да, две ракеты у нас было. Ну, их было больше, но ну, две ракеты, да, ними уничтожили крейсер э, российского этого флота черноморского. Тут не, не написано, что было приостановлено ракетное ну, это самое. Ну так вы внимательно почитайте. Внимательно прочитал. Я хочу прочитать для тебя Я... от, от, еще от, раз про ракетное, про ракетное топливо почитайте. Давайте, это будет вам домашнее задание. Вы просто никогда не надо садитесь... не мне домашнего задания. Я думаю, вы врете. Ну хорошо, пусть я вру. Да. Я теперь понимаю, что вы действительно бы не изменили свое мнение. Вы вы классический... просто врете. Вы, вы классический, нет вы Смотрите, классический то, что... избиратель Зеленского. Не, не, вы все, вы все что вы, вы все говорите, врете. Этому нет да. нету подтверждения. Так вы подтвердите прям, ваши знаете, слова. я сколько с россиянами общаюсь, я, чтобы... я хочу, дать вам для простор для я вам творчества. Т... я вам только что читал, я открыл и прочитал. Так я вам слова... говорю, так там вы... нет таких слов, что было прекращено. Да злобы. вы же видите правильные, ну правые я запросы. правильно вел. Я все правильно вел. Вы все врете. Вы все врете. Да. Вам не нравится Зеленский, поэтому все врете. А я, например, уверен, я уверен, если бы был Порошенко 24 февраля 2022 <связано> -го года, то э, он бы сдал бы Украину с потрохами. Он бы не стал <связано> бы обороняться. Так, чтобы вас не перекрикать, я просто звук выключил и прочитаю теперь вам новость, чтобы эта новость Глянь, слилась. Э, э, тоже, давайте, друзья, я же вам открою, чтобы вы, ну, Блін, що вам можна не розповідати? Ну я вам от, дивіться. Вільха та Нептун відсутні в дозі на 2020 рік. Що таке дозі? Тож, головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов опублікував на своїй сторінці у Фейсбук інформацію, що у державному оборонному замовленні відсутня закупівля вітчизняних ракет Вільха та Нептун. Відповідний документ сьогодні розглядає Рада національної безпеки та оборони під головуванням Президента України Володимира Зеленського, повідомляє Український мілітарний портал. Юрій Бетусов розказав про відсутні закупівлі вже прийнятих на озброєння, у прийнятих на озброєння, але їх не. Ну чого воно таке Ну, чому? Без таких засобів ракетна програма просто помре, і всі унікальні досягнення останніх років будуть поховані. Всі країни світу розвивають тактичне, оперативне, тактичне ракетне озброєння, ракетні системи залпового вогню прокоментував відсутність у дозі коштів на вітчизняні ракетні комплекси Вільха та Нептун. Питання до вас. Е, в чому я був не прав? Давайте тепер про завод ракетного топлива. Да, це здається, якраз Павлоградський. Хімічний завод ось сюди, квітень 2020 року. В 2020 году, в році, все воно на справа не виділила фінансування на Павлоградський хімічний завод, який виробляє, переробляє, і утилізує ракетне паливо. Зупинка заводу буде означати зупинку всієї ракетної галузі, зокрема виробництва ракет Вільха. Про це розповів директор заводу Леонід Шима, Шиман. Завод зараз у критичному стані. Спочатку року ми не отримуємо фінансування, в держоборонзамовленні 2020 року у нас немає. І на реалізацію програми підприємства гроші досі не передбачені. Ну і так далі і тому подобному. Хто захоче, той знайде, прочитає. Але ж для цього треба трошки-трошки мізків, трошки-трошки критичного мислення. І от. І бачите, не змінять деякі довбані, ніякого свого, своєї думки. Це просто, щоб ви розуміли, що нас чекає. Якщо ви думаєте, що оці е, скандали з оточенням Зеленського, ці 100 мільйонів доларів, як мінімум, зараз на... Набушники пишуть, що по їх підрахункам десь 100 мільйонів доларів Мінді чи компанія вкрали, що вони передають гроші на Росію. Ви думаєте, це якась вплине? Ні. Оці божі одуванчики, вони і наступного разу проголосують за Зеленського. І, і... і все. І... Тут ти просто каже: Зеленського не любиш? Ми ватників не там шукали. Ватників у нас от під боком. То в Ізраїлі, то в, то в Україні. Так, підписуйтесь там, я не знаю. хоч вон, Отут можна підписку оформити, отут можна нашого любимого, улюбленого блогера підтримати. От оце для України, Донателла, а оце Тіпі Стрім, це для закордонних, як з'ясувалось. Я думаю, воно підходить. Але ми минулого разу. з’ясували, що ни хрена, воно не дає з України проводить.